Игорь Северянин. Пасха в Петербурге. Гиацинтами пахло в столовой, ветчиной, куличом и мадерой, пахло вишнею Пасхой Христовой, православной русской верой, пахло солнцем оконной краской и лимоном от женского тела, вдохновленной веселою Пасхой, что вокруг колокольно гудела. И у памятника Николая, перед самой большую морскою, где была из торцов мостовая, просмоленную пахло доскою. Из-за вымытых к празднику стекол, из-за рам без песка и без ваты, город топал, трезвонил и цокал, целовался восторгом объятый. Было сладко для чрева и духа, юность мчалась, цветы приколовши, а у старцев, хотя было сухо, шубы, вата в ушах, галоши. Поэтичность религии, где ты? Где поэзия и религиозность? Все бездельные песни пропеты, деловая отныне серьезность. Пусть нелепо, смешно, глуповато было в годы мои молодые, но зато было сердце объято тем, что свойственно только России.